Вопреки моим попыткам, несмотря на все старания, мы так и не достигли взаимопонимания. С вами наша встреча, путей пересечения. Какая-то ошибка, это недоразумение. Как не обидно, но не мог я знать заранее, что так все случится. Жаль, но не заставлю я вас исчезнуть волшебной палочки взмахом. Остается лишь пропеть с улыбкой. Я с детства не соответствовал требованиям к поведению, внешности, тонны нотаций и советов ценных получал ежедневно как следствие. Грузили меня с видом серьезным, но я не грубил, был вежлив со взрослыми, пел молча про себя просто я. Подтяните штаны повыше, юноша, подстригитесь и выключите музыку. Ваше поколение не думает.